Доброго денечка, мы здесь смотрим Руби, 13-я серия первого сезона. Мы остановились на том, что Жан признался Пире в том, что он не поступал в академию и подделал документы, чтобы попасть в нее. Возможно, он будущий фальшивомонетчик. И все это дело подслушал Кардин, который будет шантажировать Жана. Впрочем, чего я рассказываю, скорее всего, вы все это знаете. А если нет, то посмотрите предыдущий эпизод. А мы начнем, пожалуй. А почему Жан так поздно приходит? Он прямо-таки пропал, начав фикшаться с Кардином. Непонятно. Разве он не знает, что завтра поход? Он теперь тусит с ним вообще полностью. Я уверена, наш лидер точно знает, что он делает. Пиров даже сейчас верит в него. Привет, Жан. Давно не виделись. Снова ключ забыл? Нет. Вот он. И чем ты занимался? Я... накосячил. Я сделал то, чего не следовало. Это ключ? Попал Кардину на Их поводу, планшет он у меня злится. это и ключ от дверей. Мне начинает казаться, Как что я карточка. зря сюда пришел. Это все ошибка. Не? Ты теперь лидер, Жан. Ошибок быть не должно. А что если то, что Её-то я уже видел, доучили. ошибка? Знаешь, с тобой нелегко говорить о подобных вещах. Жан, ты мог допускать ошибки в детстве. Не, Ты даже мог ошибаться в день нашей встречи. Но теперь... там еще забавней, не уверен, что вам будет слышно. Да, если прислушаться, там оригинальная озвучка, она там говорит еще смешнее. Она говорит nope, nope. Такими короткая фраза такая. Еще таким иначе. тоненьким голоском. Знаешь почему? Потому что... Потому что речь теперь идет не только о тебе. У тебя есть команда, Жан. Точно? И как и у меня. И наши ошибки будут тянуть вниз всех. Да-да-да. Прежде всего важна команда. Лишь потом мы сами. Твоя команда заслуживает хорошего лидера. И ты можешь им быть. Спокойной ночи, Жан. Пижама с розочками. Я раньше не замечал. Мне казалось, там кружочки. Привет! Ну, Это твой в друг горошек. Кардин. Ты, наверное, еще занят работой по праху? Но мне нужно, чтобы ты собрал для меня немного рапирных ос. И я хочу, чтобы у них были огромные жала. Это важно, не напортачь. Ну, карты, короче, по полной его юзает. Серии смотрите на седов.нет. Деревья, как в трейлере. Да, студент лес вечный Блейк. осень действительно красив. Но мы сюда не на Такие прогулку. красные лепестки тоже Профессор, падают. Я попросила Ну, вас собрать образцы листья, деревьев в может. этом лесу. Я здесь для того, чтобы никто не умер, пока вы делаете это. Жанна на задание вместе с ними? Однако, этот лес полон существ мрака, поэтому держите своей команды. Собираемся сюда к 4 часам. Веселитесь. Давай, дружище, пошли. Нет. Да ладно. Так а разве им как бы по уставу не положено быть со своей командой? Эй, отличная работа, Жанчик. Это было не так сложно, правда? У меня аллергия на эту фигню. Да. Итак, Жан, тебе, наверное, мучает вопрос, почему мой друг Кардин попросил собрать 6 банок, когда нас всего 5? Это один из вопросов, что я задавал себе сегодня, верно? Ну, тогда пойдем с... Должен заметить, что Кардин все-таки 6 банок. А нас всего 5. То есть он посчитал Жада. Он все-таки разрешил его собрать и себе. Ну ладно. Не знаю, почему я это обозначил. Я, наверное, к тому, что есть в нем что-то хорошее, наверное. Не обращайте внимания. Со мной, ты узнаешь. Это типа мед или что Что это? происходит? Расплата. Пира? Да, вот я же говорил, он это что-то она. с пирой Рыжая хочет сделать. зазнайка думает, она лучше всех. Ладно, народ. Вчера ночью наш старина Жан собрал целую коробку рапирных ос. И сейчас они нам пригодятся. Согласно эссе, что ты написал для меня на прошлой неделе, эти твари просто обожают сладости. Полагаю, пришло время ее Они типа проучить. сейчас кинутся на этот мед. И это сделаешь именно ты. Что именно? Кинь в нее сок. Не сделаешь это, и я побеседую с Гудвич, и ты уедешь из Бикон на первом же корабле.
Да нет. Не, ну он не кинет. Не должен. Нет. Что ты сказал? Я сказал. Нет. Даже лучше. Вот оно как. Следите за релизом и смотрите новые серии на седов.нет. Что ж, опять короткая серия. Наконец-то у них какие-то учебные задания и все такое, а то как-то сомнительно не учатся. Ну, слушайте, как-то он его совсем припахал. Он прямо все с ними делает. Или за них вообще. Даже на этом задании, где все командами, как бы он уходит к другой команде. И что-то профессору все равно вообще. Так, ну у Жана вроде как теперь проблемы. Ну, давайте порассуждаем. Какой может быть выход? Возможно, они подерутся, точнее, просто его побьют, и побьют очень сильно, что он там будет восстанавливаться какое-то время, ну и вроде как расплатился. Второй вариант, они подерутся, и он его побьет, в смысле Жан, Кардина. Типа, не связывайся со мной, чувак, я тоже могу. Мне не кажется, что Кардин расскажет профессору. Возможно, Жан сам расскажет ей. Но в любом случае остаться он должен будет. Даже не знаю. Интересно, интересно. Но все же радует, что Жан не трус. То есть он как бы слабый физически по способностям, по знаниям тоже. На нем висит большая часть шуток. То есть он такой для юморка тоже. Но он не трус. Он, хоть у него ничего и не получается, он все равно рвется в бой. И, слушайте, Пира вообще прощает ему все на свете. Когда они в комнате разговаривали, даже после того, как он ее обидел, она все равно его защищала. Есть в этом что-то странное. Может быть, тут тоже есть какой-то секрет. Может быть, окажется, что в глубоком детстве они были знакомы, и он спас ее в детстве, и тем самым вдохновил ее на подвиги. Она в итоге стала самым сильным воином своего поколения. Маловероятно, но у меня есть такая версия. И если что, вот все запечатлено, доказательство. Ну ладно, в целом серия опять же короткая. И еще маленькое отступление объявления. Во-первых, у меня на момент записи этого видео 4 подписчика. Я вижу у себя цифру 6, но 2 из них это я сам. Там мой игровой канал, потому что он на одном аккаунте, и мой основной аккаунт как пользователя, на котором даже не создан канал. Не имеет значения. Я очень рад общаться со своим основным потребителем Архангелом Гавриилом. Он и помогает мне вникнуть в сериал, и в целом всегда интересно читать его комментарии. В общем, если кому-то еще есть что сказать, не стесняйтесь, пишите комментарии, я буду рад со всеми пообщаться. Это первое. Второе, прошу, можете предлагать мне, что можно посмотреть в подобном формате. Возможно, кому-то будет интересно мое мнение по поводу чего-нибудь еще. Я думаю, что я очень много чего не видел, потому что я не особо слежу за трендами. Единственное, что я видел почти все, и это очень популярно среди людей, которые записывают какие-то реакции, это ролики League of Legends. Некоторые ролики я смотрел миллион раз, сами ролики, потом реакции людей на эти ролики, в основном западные. Почему? Потому что ролики League of Legends, они просто совершенно, я не знаю. Им нужно забрасывать лигу и снимать только мувики. Не подумайте, я не фанат Лола самого, как игры. Хотя вот этот новый режим Teamfight Tactics прикольный, не напряжный. Что-то я опять отклоняюсь от темы. Не знаю, есть много роликов всяких Overwatch, я какие-то видел, но точно не все. Я, если честно, ненавижу Blizzard, хотя играл во все, что они сделали. Но для тех, кто не знает, это, наверное, самая плагиатская компания в мире. Все их легендарные шедевры, с которыми сравнивают все другие игры, это все плагиат. И они молодцы в плане маркетинга, они это все продвинули. Возможно, оригинальные компании никогда бы этого и не сделали. Но у меня присутствует этот осадок, когда все игры сравнивают с их играми. Все вселенные сравнивают с их вселенными. Наверное, как вы можете догадаться, в первую очередь пострадал Warhammer. То есть Warhammer Fantasy Battle это Warcraft. Warhammer 40 тысяч это StarCraft, содранные до мелочей, и когда я слышу, что Ваха это клон Warcraft или StarCraft, просто хочется убить этих людей. Ладно, я снова совсем отвлекся. Ну и в принципе, может быть, вы хотите чем-то поделиться, как я уже сказал. Скорее всего, я ничего не видел. Простите за такое длинное нетематическое отступление. Дело в том, что я вообще никогда не думал, что я буду снимать такие ролики. Но оно как-то само получилось. Ну и решил узнать, может быть, вам будет что-то интересно еще. Если что, пишите комментарии под этим или любым другим видео. А я благодарю за внимание и пока.